Ну, да. Да. И этот самый. И спиль справа. Представители, которые нам снабжают оптикой, печеньем, да, мармуладом. Ну, и разными полезными, говорится, вкусностями и штучками. Которые сотрудничают с зарубежными организациями. С Америкой, да. С Америка знает о нашем батальоне. И знает вашего командира отслеживает да. нас. Э, да. Нет, на самом деле они, они сейчас Уважаю. стараются включать все свои возможности для того, чтобы помогать именно 43-му батальону. Да, и то, что мы последний раз были здесь, у вас крайний раз были с представителями газеты по украински и журнала Краина, когда сняли интервью вашего командира и все остальное, все то ушло не только в Украину, и ушло в Америку. И наша диаспора начинает Проникаться к тому, что все-таки помощь нужна нашим военным. Что не все делает Министерство обороны и государство Украины для того, чтобы мы могли победить. И многое зависит именно от тех украинцев, которые живут за рубежом. И э, американская диаспора просила передать громадную благодарность вам за вашу воинскую работу, за то, что вы делаете, за то, что вы защищаете Украину, за то, что вы эффективно это делаете. Хотели, они меня попросили передать личную благодарность вашему командиру, которого они знают по позывному кворцу. Поэтому от имени Спасибо. именно тех э, украинцев, которые живут сейчас, я очень благодарен. Ребят, и еще скажу, конечно же, большое значение имеет то, как вы работаете. Я был здесь э, в Зайцевом не один месяц до того, как вы сюда пришли. Я знаю, как здесь был. И сегодня первую ночь, которую я здесь ночую переночевал и я был поражен тому, что было тихо а это заслуга прежде всего ваша, потому что в прежние ночи в прежние периоды в этом году спать ночью было невозможно потому что были очень ну, сильные обстрелы я считаю, что ваша эффективность это та тишина, которая сегодня была здесь этой ночью спасибо вам большое, от всей души, благодарю так, ну мы от себя, как говорится э, тоже очень вырастить вам благодарность И ну, насколько можем наградить вас медалью за гідність та патриотизм Эта медаль специально разработана для волонтеров. имеет такой вид. Награждается Пинчук Борис Владимирович. Да, И награждается Жигунов Вячеслав Викторович. Служу народу Украины. Ну а это передадите народный фразин. Да, обязательно Обязательно передам для народного проекта. Благодарю вас, друзья. Благодарю вам вас за то, что да, мы делаем. Я извиняюсь, чтобы все понимали, в чем оказана помощь, а то так, тихаря, может, там мне машину надо. Значит, оптика, при прицела, значит, оптика труба. Большая на длину ноги поставим на да. Будет самый, еще смотреть за... Кирикон. Да. Будет еще, поверьте. Будет еще. Ну, там футболки, билеты, шоколадки да, да. и да, да, Вот не эти трубы, чтобы вы понимали. понимали, это все мы для снайперов, для работы. То есть не побрякушки какие-нибудь, а действительно а реальные, полезные вещи. Ну да. В прошлый раз были эти бинокли американские, Да. да. Один бинокль у меня. тебя. Хороший? Нужно будет сейчас сказать именно для них о том, что мы их, мы благодарим вас, наши украинские друзья за океаном, и нам нужны еще такие бинокли. Я уверен, что нам нужны такие бинокли. Самое неприятное из всего, пересматриваю вчерашний или прошлогодний вид.